Птичка вдаль улетит. Бу! А! Как ты меня напугала. Не могла удержаться. Как у тебя дела в новой школе? Все еще стараюсь вписаться, с тех пор, как ушел из старой. Джулиан, ты не сам ушел из той школы. Тебя исключили за то, что ты травил другого мальчика. Папа наверняка рассказывал тебе о моем детстве. Он говорит, ты не любишь вспоминать. Не люблю, но сейчас ради тебя, мне кажется, я должна. Птичка вдаль улетит. Прости, ты... О боже, только не он. Вот, ты забыла. Спасибо. Пожалуйста. Я даже не знала, как его зовут. Только посмотрите на этого урода. Но нас объединяло кое-что очень важное. Хорошо рисуешь. Для еврейки. Мы с ним оба узнали, на какую жуткую ненависть способны люди. Одного ребенка не хватает. Ищите! И сколько смелости нужно на доброту. Нам нужно бежать. Я тебя спасу. Птичка в небе. Мы тебя спрячем. В темные времена простые мелочи напоминают нам о человечности. Хочешь отправиться в Нью-Йорк? Хочу. Открой глаза. Я не знаю людей храбрее тебя. С годами многое забываешь. Но доброта не забывается никогда. Ведь если доброта может стоить жизни, она становится чудом. «Белая птица. Новое чудо».